Готовим лимонный заварной крем, который можно использовать в различных десертах. Отделяем 12 желтков от белков. Добавляем 200 граммов сахара и 200 миллилитров лимонного сока. Ставим на водяную баню на 5 минут. Постоянно взбиваем венчиком крем, он должен загустеть. Перекладываем в холодную миску, чтобы крем дальше не заваривался и не свернулся. Готово!